Там э, да, девушка, которая закончила институт медицинский по профилю семейная медицина, напала на заужного и требует, какие у вас планы, генерал. Э, да, планы у нее такие, что он уже почти два года вместе с нашей армией на равных против Российской Федерации. Есть как чужие поражения, так и победы, но это война с одной из самых сильных сухопутных армий мира, который боится весь мир. Вот такие у него планы. <свят> Я понимаю, что от него э, требуют границы 1991 -го года, но он как человек, который практик, а не диванный эксперт, он на них смотрит, как на НО, на этих врачей. Нельзя жить по принципу Ленина, что и кухарка может руководить страной. Не может кухарка руководить, руководить страной и армии, и армии подавно. Я понимаю, что ее спустили на заужного, ну, кто-то из вас имущих прокачивает ситуацию. В СССР были такие заводилы публичного порисания, какие как отец Михалкова. Да. Вот он сюда выступал и говорил, а я хочу от а товарища Мендельштампе сказать следующее. И давай, хвостить Ну это были эти, я, я их называю короли Ануслинга. Ануслинг это когда ты э, лежишь задницу кому-то. Да, в прямом смысле. Не нужно давать оценку генералу, если вы даже вы не врач, вы просто дипломированный, ну, назовем так вас специалистом. Так. Безумная, да, ее фамилия. Ее этот называет э, э, отец сказок украинских в интернете. Балашова безумная. По возможной ставке Заужного, ну, ситуация задувается, не все так радужно, я так понимаю, что у Зеленского могут быть такие намерения. У вас имеет на это право уволить этого человека. Но кого бы ни назначили, там Буданов туда наметит, либо Сырский, без огромных денег и вооружения технологичного, вооружения. Можно же на большие деньги поставить обычных пушек, а можно поставить что-то такое, ну, вкусненькое. Успехов не будет никаких, будет ситуация только ухудшаться. Вот и все. Дело не в заужном. А за вечная пашана на века. Все. Тот, кто пообещает Зеленскому победить Россию, он возьмет на себя слишком завышенное обязательство. пытаясь говорить культурно. Не только из-за робота Ютуба, ну просто быть культурным человеком, не оборвало. И я же говорю, вот эти, кто возьмут на себя обязательства, что давайте сейчас уволим заужного, это я называю эффект Дель Был такой тренер, при котором Реал Мадрид постоянно выигрывал в Лиге Чемпионов, они уже устали с ним выигрывать и уволили, потом все рухнуло. То он пообещает, что он пойдет вперед, я смогу, ну, хочет расти. Он же не погибает, он с Киева командует. В бункере сидит. Они все смелые с Киева. В бункер залазит на 200 метров, и командует. И тримаемся, тримаемся. И потерпит пару крупных поражений и все. Ну, да. Я же говорю, что я не слушал. С ней в этом плане согласен. Во многом я еще с ней не согласен. Он такой сложный человек. Что наступление на юг оно могло бы обернуться катастрофой. Украине, это, об этом я говорил и у Романенко в логе. они просто накапливали силы на востоке, как и предполагал, и ждали, пока мы там израсходуем армию и ударят с, с востока, и все. Если бы Залужный на третью неделю не остановился в наступлении на юг, я увидел на остановку уже давно. Это нам вот эти все блогеры рассказывали, наступаем, так мак, так мак. Не, он остановился. То нечем было бы сейчас крылья -тылы прикрывать. А если бы мы сделали нормальный резерв ротационный и не разрасходовали пару, ну, 3-4 бригады на юге, то у нас была бы вообще ситуация повеселее. Мы не можем воевать с колес. С колес воевать нельзя. Все. Против нас не чмобики воюют, а против нас воюют чудаки, которые заднюю не включают. Мотивированы со своей идеологией, ну, как есть.